У Керінформ ТВ з місця подій ми знаходимося біля здання антимонопольного комітету, де зараз відбувається акція протесту батьків, діти, яких хворі, хворі на цукровий діабет. Еще раз, если в прошлом году, вы знаете, из пяти центров 4 блокировала одна и та же фирма технология которая даже не принимала участие в центрной закупке. Таким образом, создавая э, искусственный дефицит и вводя нас в вот в эту стрессовую ситуацию. В, это, в этом году мы 21 мая ждали, так не знаю, как ману небесную, думали, наконец-то, уже 2-3 месяца мы без инсулина, мы выживаем как как можем. Наконец-то, наконец-то, что пройдет тендер, мы этот глоток воздуха, мы его глотнем. И что получилось? 20 числа я в 8 вечера подписываю у министра здравоохранения последние документы, которые разрешают зайти нашим инсулином на тендер. Уже Министерство здравоохранения идет нам навстречу, министр приезжает, мне кажется, неурочный после заседания улица ур в Минздраво, что знает, что сидит представитель общественный документы 20-го, 21-го у нас тендера. И мы узнаем, что 19-го антимонопольный принимает решение блокирования этого тендера. Значит, заблокировала э, фирма э, Фармашка, которую мы вообще не знаем на инсулиновом рынке, чей на дистрибьютор. И мало того, местонахождение, письмская область, письмова земля. Улица 51, квартира 13. То есть мы прекрасно понимаем, что это опять заезд. Значит, сейчас к нам спустился э, руловатего напольного комитета Николай Яковлевич Барышев. Предложил, чтобы мы сформировали э, переговорную группу изместительных дел. Давайте э, сейчас человек прячет. Зараз ми будемо намагатися поспілкуватися з організаторами координатором цієї акції, з'ясувати більш детальну інформацію що стосовно до закупівлі державою інсуліну для лікування дітей хворих на цукровий діабет. Меня зовут Роман. Я отец дочери с диабетом первого типа. Что такое первый тип? Первый тип это когда ребенок без инсулина практически не может жить. То бишь постоянно требуется укол перед каждым приемом пищи и к тому же еще и уколы, которые делаются на сутки другим типом инсулина. В принципе во всех государствах мира, насколько я знаю эту обязанность берет на себя государство, то есть обеспечивать инсулином детей. И не только детей, но и взрослых. И выдача инсулина, не выдача инсулина, вернее, грозит ребенку, или там взрослому, ну, честно говоря, как минимум комой. Если проблема более длительно не давать инсулин, то ситуация может быть и летальная скажите сколько вы уже не получаете инсулин инсулин я не получаю где-то вернее за январь получил последний раз февраль не получил в марте был был э, был была выдача по как я, по сейчас в марте марте была закупка через э, спонсоров каких-то, я тоже неизвестно, которые пожелали остаться. А также, а вообще государство не выдает с февраля, февраль, март, апрель, май. И а... обещают сейчас не раньше июля. И то, если разрешится ситуация с э, антимонопольный комитет, даст добро. Скажите, а какая потребность инсулина в месяц, в деньгах и в дозах? Э -э дозы, ну, в частности по отношению к моему ребенку, у меня э короткий инсулин. 4 упаковки длинные 2, это получается месяц 6, 6 шприцов. То есть получается, ну там та же шприц примерно дней на 10. И в результате получается где-то 4 на 300, 1200 и длинный инсулин. Ну порядка не менее 2000. 2000 в месяц вы... 2000 гривен в месяц, да. 2000 гривен в месяц упасть Скажите, да. вы сейчас работаете? А я сейчас работаю. У меня опять же перебои с работой. То есть я сейчас как бы, я раньше был на двух работах, сейчас практически ни одной. Ну, есть у меня подработки и все. То есть очень сложно сейчас самостоятельно производить закупку такого количества доз для того, чтобы обеспечить возможность ребенку нормально себя чувствовать и функционировать. Насколько я правильно понимаю? Ну да, получается, 2000 в месяц, каждый месяц практически. Сами можете посчитать, какая часть бюджета на это тратится. И, а кроме инсулина это надо еще брать полоски. Но ну, полоски для измерения там проще. Там вроде бы как вот время от времени обеспечивает э -э, государство. Э -э, также требуются иголки для прокалывания, для инсулинов иголки и препараты для поддержания ребенка в том числе. Спасибо, Роман. Не ел, не доедал, не приедал, как-то протянуть этот инсулин пять месяцев в городе Киеве не выполняется конституционное требование о обеспечении детей и всех веществ. Вы абсолютно правы. И вот тут в этом зале все, в конечном счете сошлось. Видит, знай, понимай, все, что можно сделать, сделай. Просто как а. сделать, чтобы это видно, организации, который в курсе того, да, который 20, 20 лет, 25, живет в этой системе, знает каждую книгу, каждого производителя. Да. Может ли представитель общественной организации присутствовать на каждом рассмотрении? Может. Потому что документы Нет. могут быть по юридическим основаниям оформлены идеально. И придраться в да, этих не нельзя. А по факту это фиктинограмма. Ни разу. Ни разу заинтересованная общественность не получила отказа при заявлении Участие на рассмотрении вопросов по любому. Мы говорим не говорим об отказе, мы говорим об обязательном не присутствии и обязательном участии. Нет, это ваше право. Дело в том, что просто ремарка, если можно, если можно заниматься, по поводу труда. Вы не отказывали, я прошла год, было на заседании, я приходила, вы меня отпускали. Но дело в том, что я вначале вам говорила про эти шестики, которые описал эти монополии, ни одного ответа официального от, от, от демонополива не пришло.

Есть такие решения. Есть э, системно, есть объективная проблема, связанная с несовершенством процедуры государственных закупок, которая позволяет э, подобным ситуации иметь место. Мы как орган обязаны э, рассматривать жалобы, обязаны рассматривать быстро, и эффективно на основании закона. Э, объективно существует процедура и э, оптимизации, получения, как бы, получения эффективности процесса закупки инсулина, который вы делаете для этого, нужно обсуждаться с Министерством охраны и здоровья или с Киевской городской государственной администрацией. Это возможно э отхода от тендерных процедур и прямых закупок. С своей стороны, мы э можем отработать э эффективный механизм взаимодействия с Киевской городской администрацией, заказчиком для того, чтобы в случае поступления жалоб э на решение могло приниматься даже быстрее, чем те сроки, которые у нас есть по этому случаю. По конкретно сегодняшнему случаю рассмотрение назначено на 11 часов. Документы у нас нам поступили. Мы готовы провести рассмотрение максимально быстро, сжато. Так. Готовы пригласить вас, ваших ваши представителей на это заседание. Вы увидите тут же, вы будете свидетелем рассмотрения и свидетелем принятия решения.